Банкер вот так вот оставляет, просто их загнит и сниму. Новая нуля. Что ты снимать будешь? Да будет. К тому же я тебя сейчас снимаю. Да. да. А что он тут стоит? Что? В связи с чем он тут остановился? В связи с чем? Покажите. Идем. На стенде, план, план поста и там есть стоп-контроль. Идем. Документы возьми, чтобы не Нет, не возьми. А? Не возьми. Будем постановление писать. А зачем полный машине Ну Это может, не Как хотите, Так, и А, за ним? а, за ним? а а, а что? А разумест. А, а развес. Да, а ну, вокруг меня, А гражданин другой страны пользуются такими же правами. Да, да. да. Серьезно? Не, не знаю? Нет. Да, ну что. Ты. Значит, Да Сири. Сейчас дом выйдет. А, изучайте. Где? Где стоп-контроль? План постоп. Стоп-контроль. Удивитесь. Так, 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 где стоп-контроль? На плане поста давайте. На плане? На плане поста, где стоп-контроль стоит? Читай-то. Что? Читай-то. Что? Читайте? Д? Д, план, вот. План. Где стоп-контроль? Вот, что написано? Написано на заборе написано. А что там еще написано? Дестоп контроль. Да, вот все давайте. знаки ограничения. Вот Стой ваши знаки. Что? Комплектуется, но нигде не указано, где он должен стоять. Тем более на такой высоте. Что за бред? Что за бред? Ребята, а вы что? Что? Мне им жалоб предложение им Писать предложение. Давай. Писать, Ари, документы приготовьте свои. Еще что приготовить? Просто документы. На Просто документы. Мне им Давайте строение. я напишу и пройдем к машине. Будем. Постав, давайте. Я вас увеличаю. Гражданин України. Говорю, документи приготовьте, гражданин України. Сейчас приготовлю часть. Давайте дозволення. журнал поставлю. Журнал, постав. журнал постав. Журнал поставлю. Документы приготовьте продолжать. Я прошу вас, журнал подстав. Я говорю, документи проготовлю. Ваши проверки. документы. Ви мені свої предоставляете. Ваши документы. Я свої предоставлю. Пожалуйста. Вы мені свої свои предоставлю. Пожалуйста. Здравствуйте. Що тут за цервая стоит? Не знаю. Восстанавливал. Вот сопорядки, Чого ви на знак не стало? А чого він тут стоїть? В смысле чого? А ч? Для документи, а що мої документи? Маринко Євгеній. Маринко Євгеній Анатолійович. Ага. Поліцейський. Дійсно до. Дійсно до. Ну що це на першие? Книгу жалоб. Документи. Книгу жалоб. Говорю, книгу жалоб и идем, и идем документы сейчас будем писать говорю, постановление документы книгу жалоб Следите пожалуйста книгу. книгу жалоб отказывайтесь <свят> а, я, документы предоставлю. Вы отказываетесь свои? мне дать книгу а, жалоб? Я последний раз вас спрашиваю. Вы отказываетесь? Я сейчас предоставлю вам Но все документы. Сейчас пойдем, будем выписывать постановление. Берете Берите постановление. Книгу жалоб. А, пожалуйста. документы мне свои Книгу жалоб. Отказались? Говорю, а, документы предоставлю. Вы меня чуете или нет? Вы отказываетесь? Или у вас Вы отказываетесь книгу жалоб? А, документы не мне предоставьте на транспортное средство и ваше вы меня удостоверение, что вы управляли транспортным средством. Вы меня слышите? В соответствующей категории. Вы меня слышите? А то, что вам надо, я вам предоставлю. Предоставьте, пожалуйста, книгу. Говорю, мне книгу, предъявить. Книгу отгуков, пропозиции, поставь. документы мне Я прошу вас книгу отгуков, пропозиции вашу. Я пожалуйста. вам дам а книгу отгуков, пропозиции. Я покажу, конечно, покажу документы. Пожалуйста, книгу дайте мне, я предоставлю вам документы. Я напишу сейчас. Не сразу. И я вам дам книгу. Пропозиции. Дайте, пожалуйста, книгу, пока мы тут. Дайте книгу. ты, да, И да, все. и все, конечно. Давайте книгу. Документы мне предоставлю. Предоставлю я документ. Так давай не его жалоб давать тут? Да. А тут не будет съезда на, это, на Запорожье никуда? Не знаешь что? Не, на Запорожье там съезд. А где там? Чуть-чуть назад первый авиадуб будет на правом. И до Запорожья уеду, да? да? Надо Да. Ага. Ручку взяли? Тут недалеко до этого Недалеко, справа, да. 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 Прошу, ручку, пожалуйста, дайте мне. Не могу на ручку с собой. Дайте мне, пожалуйста. А я, у меня с собой ручки не Принесите. Ну, как я напишу? Мне... Ну, Вы машину. Вы собрались писать? Машину, у меня есть ручка. я до вас машину не буду идти. Ну, я возле машины напишу, пошлите. Так, ну, ручку и приди Принесите пищу. мне ручку. Отказываетесь? Конечно, отказываюсь. Старший по стахту. Он у старший по Там, на посту? Да, да, да. Сейчас. Почему мне ручку отказывается дать? А? Ручку отказывается мне дать. Потому у него стар... своя ручка. Вы старший поста? Я? Да. Я выше поста. Выше поста? Да. Документы ваши. Пожалуйста. Вам весело? Мне да. Хорошо. А вам что, грустно? Не-не. Петрушенко, Микола. Да, Миколаевич. Миколаевич. Полицейский, действительно, тоже. Ах, как В один классный. день получал. Петрушенко. Конечно. Хорошо, ручку, пожалуйста, мне я напишу жалобу. У меня нет ручки. Где я вам возьму? На посту возьмите, вы же старший поста. Я выше говорю поста. Я Правой. просто в отделении самое высокое. А, Пишите, понятно. Предоставьте, пожалуйста, мне ручку. Где я вам возьму? У меня своя ручка. Правильно. Петрошенко, я прошу ручку, чтобы я Я говорю, у меня своя ручка. Я прошу вас ручку, чтобы вы запали. А книгу, книгу. вынесу. Да. О. Можно я к машине пройду с книгой напишу? Нет. У меня есть. Нет, нет. книга тут. Вам дали книгу, вам не отказалось. Ваше кстати. Ручку, я грехов. не могу. Я не так могу. Заполнить. У меня нет ручки. Пошлите к машине. Я сам Петрошенко. Борол. Да, я вас слушаю. А что вы фамилии читаете? Если вы знаете мое имя. Во-первых, у, у меня звание есть, если вы хотите Что обратиться. Дальше? По званию и по фамилии. Да, вы да. Как хочу, я так к вам и обращаюсь. Это хорошо. Пожалуйста, ручку мне Я вам не дам. У меня своя ручка, я не хочу с вами делиться. Вы документы свои дали? Нет, сейчас, я вам предъявил. Дам. Я, сейчас дам я вам свое удостоверение да, ты прощаешь, предъявил. А ты предъявил О, я документы. законы нарушил. Нет. Нет. Где в законе Украины про полицию указано, что я вам должен. Я хочу заполнить. Так, ваш так журнал. вы пойдите, возьмите ручку и, за... и запишите. Я сейчас возьму журнал и там заполню тогда с... с... принесете и ручку ему, и тут. И ему документы как раз дам. Так как раз сюда принесете документы, и с ручкой пишите, хоть короче, пошлите заполнять. Берите журнал. Заполнять. Да, буду заполнять. Заполняйте. Пошлите, заполнять. пошлите ручку возьмем. Идите, бери. Я вас Нет, не держу. Я, я с вами буду. Вы меня остановили. Я говорю, вы за ручкой идите, идите, берите ручку, идите, идите пишите. Я вам книгу, книгу скарг и пропозиции вам предоставлю. Журнал. Пошлите к машине. Журнал, пошлите скарг, к машине. Пропозиции. вы да. Я вам предоставляю. Я пишите. ее не украду, не бойтесь. Я говорю, пошлите. Давайте, Все. я Есть сейчас место. напишу. Есть Давайте мне ручку. Тут пошлите. В автомобиле мне не надо писать. Берите ручку и пошлите. И возле автомобиля тоже не надо. Возле писать. автомобиля тоже не надо. тоже не надо. Все есть а автомобиль. Берите пишите. Ручку. Что? Пожалуйста. Старший поставит Да Вы мне еще, я не знаю, на меня берите. Мы не обязаны вам ручку я, я... Не должен? Не должен я ручку должен, вам давать? Да? Конечно. Нет, я пожалуйста. хочу заполнить документы. Да, дайте заполняй. мне возможность заполнить. Заполняйте, так, пожалуйста. О, Ручку. Заполняйте. Ручку. Дай рассказывать. Заполняй. Пошлите к машине, я напишу. Петрушенко, давайте с вами. Потому что это а вообще у вас заполняю. проблемы вот Сейчас грубите, вы, вы Петрушенко. Что значит? Да, у меня фамилия Петрушенко. Как ваша фамилия? Гражданин Украины, моя фамилия. Все. Гражданин Украины. Да. И да. Все? Имя гражданин, фамилия Украины. И все. А -а -а. Ага. Заполнять. Вот так. Заполнять. Я заполняй. не отказываюсь. Так ручку заполняй. дайте мне. Предоставьте мне возможность. Так, я вам О, предоставляю так. возможность. Да, да, да я, я же заполнял. Давали мне ручку Рядите тут на этом же посту, и все нормально. Я, я не хочу вам давать ручку. Я, я вам ручки свою ручку не хочу давать. Если вы хотите, пойдите вам не свою, возьмите. а государственную, за которую это я плачу моя налоги. Ручка. и моя ручка, это моя. Есть канцелярия. Меня жена я прошу, подарила ручку, я, прошу я не дам вам ее. В руки. Ту, которую я вам дал. Какую вы мне дали? Вы мне ничего Платя не дали. Платя налоги, я вам все это оплачиваю. А я Дайте вашей маме ручку. пенсию Дайте, плачу. Предоставьте мне возможность, я тоже своей возможно, маме пенсию плачу. Ну просто. так вы мне зарплату, мне государство платит. А я плачу налоги, знает. а вы с них платите Так аналогично я плачу, и вы получаете зарплату. Да вы что? Да вы, вы кричите, что? вы повышаете голос. Да я не... До... Вы меня хотите перекричать. Я вас хочу Конечно. Ручку предоставьте мне, пожалуйста. Где мы вам возьмем? Я вам предоставляю книгу. Хорошо, пошлите сейчас постановление писать. Идите, берите руки, Нет, пошлите, постановление выписывается на месте. Пошлите. Я напишу, только в Днепропетровске. Я напишу в Днепропетровске и видео приложу. Я жду вас, постановление пишем. Так вы не будете писать? Ручку вы не даете, так?